По контактах з Ахметовим. Я так розумію, що у Коломойського були контакти з Ахметовим, і у вас були, як його помічниками, заступниками. Зараз те, що відбувається в медіа, які підконтрольні Ахметову, там розповідається про те, що так, на Сході ситуація погана, потерпають люди, пенсії не платять. Але от є добрий дядя Ахметов, який допомагає людям виживати в цій скрутній ситуації. І таке враження, що йде, не знаю. Торгівля за певний статус Донбасу в складі України. Ну, що це буде головний біль України, але от визнайте, що тут все ж таки вочина чиясь вона є. То питання по Ахметову, для чого це робиться? Це дійсно зацікавленість в тому, щоб зберегти свій вплив, торгувати вугіллям з Україною. Ну, смотрите, опять же. То есть, если мы говорим о наших контактах с Ахметовым, то есть, естественно, я говорю, да, это невозможно скрыть, тем более эти контакты были в, условно в прошлой жизни, в том числе, связаны там, с определенного рода бизнес-процессами. На рынке, я имею в виду внутреннем Украины, понятно, что крупные игроки в любом случае имеют какие-то соответствующие коммуникации. Такие контакты были и в нынешней жизни, я имею в виду после назначения меня заместителем председателя областной государственной администрации. То есть это, естественно, скрывать бессмысленно, и в этом нет ничего, на мой взгляд, предосудительного. Хотя у нас большие, в том числе идеологические разногласия. А вы правильно подметили, более того, я вам расскажу даже небольшой секрет, это не просто разговоры, которые происходят в соответствующих масс-медиа, а это прямая команда по вертикали медиахолдинга. Вот буквально сегодня мне прислали сообщение, у нас есть такой 34-й канал, который все время жаловался, что его там кто-то то ли выключал, то ли из розетки выдергал, то ли кабель обрывал во время выборов. И журналисты 34-го канала Которые, у которых остались еще остатки совести они сообщают что из медиа холдинга пришло прямое указание освещать эту тему как первоочередную то есть создается определенного рода имидж с какой целью опять же я не знаю я, я кто то кто ли представить рената леонидовича как доброго дядю и спасителя потому что вы прекрасно понимаете что после прошедших трагических событий как отец донбасса он свой светлый лик слегка подразмыл то ли с какой-то другой целью, я не знаю. Но то, что такой факт имеет место быть, это 100%.